Впервые в Дагестане на птицефабрике Шамхал и Янги-Юрт внедрен процесс шоковой заморозки птицы сразу после забоя и очистки при температуре минус 35 градусов, что предотвращает развитие микроорганизмов. Такая заморозка, благодаря уникальности технологии, сохраняет все вкусовые качества мяса. Отличительной особенностью продукции птицефабрики является соблюдение всех норм содержания кормления и забоя птицы, без применения каких-либо запретных стимуляторов роста. А главное, продукция соответствует всем требованиям стандарта халяль.